Сегодня у нас в руках оказалась вот такая вот безделушка, как брелок от сигнализации шериф 925. Ну, суть проблемы такова, что человек просто-напросто раздавил экран. Он купил новый брелок от 1025, но она не захотела работать со старой сигнализацией. Скорее всего, немножко изменена прошивка. И мы решили просто-напросто с этого брелка экран поставить в наш старый брелок, дабы им дальше пользоваться. Так, разбираем. Сначала достаем батарейку. Потом нам понадобится вот такая тонкая отвертка. Вот в этом месте у нас тоненький шуруп. Кнопки на место. Смотрим. Разница в экранах в том, что старый крепился гибким шлейфом, а у нового металлические ноги. Есть небольшое изменение в плате приема передатчика. Видим, в новом он упрощен. Можно, конечно, попробовать поменять, перепаять сам контроллер. Но, пожалуй, я пока этого делать не буду. Я попробую все-таки экран. Для этого начну с того, что просверлю под ноги отверстия. Сверло взяли что-то меньше миллиметра. Ну что, посмотрим. А вот и первая незадача. У нас экранирующий контур на старом идет
как раз по вот этому вот. И у нас отверстие на нем получается. Ну, в принципе, просверлим, и часть этого контура потом просто-напросто уберем гравером. Не сильно ровно, но, как говорится, на скорость это не повлияет. Ну что, надо снять небольшой слой. Вроде ничего жизненно важного не зацепил. Максимум отсюда сюда придется подкинуть одну перемычку, но это не смертельно. Сейчас нам надо выпаять экран с нового брелка. Для начала, наверное, отпаяем подсветку. Эти два места. Потом аккуратно феном попробуем выпаять уже сам экран.
Паяем мы обычным проводом сюда, потому что они, ноги нового экрана просто-напросто не достают, чтобы их припаять. Так что и плюс сам экран немножко смещен, так что приходится нам перемычками с провода паять. Я уже часть припаял. Осталось 3 штучки допаять. Замыкание не найдено. Ну что, проверка. Как видим, экран работает. Осталось собрать и проверить его на машине.